Зизюшка, шкодливая птица. Шкода ты. Вот ты где, да? И свою подружку сюда приводил. Так. Зизюшка, ты что это мои цветы ешь, а? Отвечай. Птица. Что ты надумал мои цветы есть? Кто тебе разрешал? Зизюшка. Ты что такая шкодливая птичка? Может быть, Зизи согласится искупаться. Так, вот хищник. Хищник наблюдает за птицей. Не, Зизи не решается. Так, а где же наш Тихон? Ой, он уже поел, все. Меня не беспокоить до вечера. И глазками блестит. Тишка, все, ты уже отработал на сегодня. Теперь на отдыхе. Скажи, не приставайте. Тишка. Все, ты уже повеселел. Все домой пришли. И ты уже повеселел. Какой ты молодец.